Интернет-магазин 12 часов представляет часы-будильник Вендекс с проекцией. Модель 692E. В комплекте с часами идет сетевой адаптер, который позволяет проекции светиться все время. При подключении к сети. Сейчас мы проверим будильник, как звучит у нас. Высота часов 9 сантиметров, ширина часов 14 сантиметров, глубина 6 сантиметров. Будильник оснащен функцией повтора сигнала. После нажатия на верхнюю клавишу будильник повторится через 5 минут. Если мы хотим полностью отключить, то нужно сдвинуть рычажок вниз. При этом символ будильника погаснет. Также есть фокусировка проекции, которая позволяет сфокусировать луч проектора на разное расстояние. Сам будильник работает от 3 батареек типа АА. Для работы часов сетевого питания не требуется, как я уже сказал. Сетевое питание нужно только для постоянной проекции и подсветки. Вот находится выключатель. Постоянно включено, постоянно выключено. Можно его менять. Также в часах есть термометр, который показывает температуру самого прибора. Кстати, надо учитывать то, что показания термометра при постоянной подсветке увеличиваются на 2-3 градуса. Это нужно учитывать при измерении температуры. В комплекте идет инструкция на русском языке.